Кавказ подо мной. Один в вышине стою над снегами у края стремнины. Орел с отдаленной поднявшись вершины парит неподвижно со мной наравне. От сели я вижу потоков рождения и первых грозных обвалов движения. Здесь тучи смиренно идут подо мною, сквозь них, низвергаясь, шумят водопады. Под ними утесов ноги громады, там ниже мох тощий, кустарник сухой, а там уже рощи, зеленые сени, где птицы щебечут, где скачут олени, а там уже люди гнездятся в горах, и ползают овцы по злачным стремнинам, и пастырь сходит к веселым долинам, где мчится арагва в тенистых брегах, и нищий наездник томится в ущелье, где терек играет в свирепом веселье. Играет и воет, как зверь молодой, завидевший пищу из клетки железной, и бьется о берег вражде бесполезной, и лижет утесы голодной волной. Вообще нет ни пищи ему, ни отрады, теснят его грозно немые громады.